Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте! Мы рады, что вот столько народу тоже пришло к нам сегодня, а имеется в виду музей-усадьбы Державина. И мы – это театр поэтов «Послушайте». И когда я говорю, прошу не общаться друг с другом, девушки, да? Вот. И дело в том, что в Петербурге случилась такая уникальная акция, событие, а именно сегодня, 8 декабря 2012 года, здесь будут звучать красивые стихи. Мы объявляем фестиваль современной поэзии «Красивые стихи» открытым. Ура! Значит, хочу представиться, кто я такой. Я Владимир Антипенко, всегда себя рекламирую везде, потому что я руководитель театра поэтов «Послушайте» и тот человек, который все это придумывает, поэтов зовет, так сказать, за собой, а поэты в этом участвуют. Вот. Иногда я поэтов режиссирую, в кавычках, дрессирую. Сегодня отчасти такая дрессировка произошла, и слава Богу. А именно, на самом деле мы сегодня устроим флеш-моб, то есть в первом отделении у вас, вот, тех, кто пришел, будет уникальная возможность увидеть некую поэму, я бы так назвал, поэму, сотканную из стихов многих-многих авторов. То есть каждый поэт, который сейчас здесь будет выступать, будет исполнять по одному стихотворению. В первом отделении, у нас будет второе, там побольше, но в первом отделении, по одному стихотворению. Когда он будет это исполнять, он не будет себя называть «Я, Иван, там, такой-то или кто-то». Он сразу начнет вам дарить себя и, как говорится, мыслеформы свои в вас поселять. Да? Просьба огромная, не надо после каждого стиха хлопать. Если это вдруг возникнет, неожиданно, конечно, не удержаться. Но это все один небольшой такой спектакль, поэма. Вот. Так же самое и к поэтам, которые вот участвуют. Вы все знаете, кто за кем в начале начинается, да? Вот. В конце я всех представлю, всех, мы всем поаплодируем. А сейчас я предлагаю вот так вот получить такое впечатление. Я сам не знаю, это эксперимент, господа, это эксперимент. Век наш шальной, когда хмуро лилась вода, темно-зеленые львы пили портвейн Невы, лед заплясал кого-то, странно глухой народ весь собирался здесь, приготовляя сеть. Где же твои луга, мол, и Нева горда? Где пасутся твои кони, сфинксы, львы? Там, где закрыл асфальт рельсов трамвайных сталь, пел до вчерашних пор каменных граций хор. Жители, где твои в трепетном Тюэри? Значит, один я здесь. Вот так событий взвесь. Странно, увидя дно, в гулком скрыться метро, чтобы не помнить о гребне твоем цветном. Пепельно-нежный свет, смерти на Невском нет. Красная кровь руда плавилась здесь всегда, лился портвейн в асфальт, ширилось зданий стать. Каждый умерший встань, к звездам бросив аркан, желтый поправь балкон, станешь атлантом сам. В цветении фиолетовых желаний, помада из валетов и настурций, свежее, чем банановый оттенок, прогуливалась женщина по пирсу. Холодная конструкция из моря выглядывала из-под абрикоса, и выглядела женщина, как танец восточного задуманного неба. А ветер рисовал фигуры Турции, жеманилась погода и боялась, что женщина покинет свое место, уйдет глядеть в другие фиолеты. Проскальзывая через голубое, упало ее тело с парапета, и, облизнувшись, пирс смеялся красно, и бездна фиолетово урчала. Уйдем в небритые леса, где можно эхо звать, где синеглазая лиса умеет колдовать, где в облакастых кронах лип сомлевшие жары звенят лесные короли, смешные комары. Уйдем и речку уведем с собою за восход,
где в море моховом найдем брусничный пароход. И пусть костер заговорит ольховым языком, мы будем по лугам зари носиться босиком. Пойдем малиновую Русь у леших отбирать. Вот только отпрошусь у мамы погулять. Я снова безосновательно, а последствия поразительны. Объяснения не обязательны, ведь трактуются впечатлительными человеческими представителями. Только это коснется внимания, и дыхание многозначительное обозначит твое, обозначит существование. Разыграй мне свое представление, чтобы лучшее качество выстроить. Человеческое население, приготовившись многое выстрадать, нуждается в компенсациях и прочих полезных выплатах. Растет между нами дистанция, а смысл избит и выплакан. Как минимум быть нейтральным, как максимум положительным, действительно театральным, безудержным небожителем, давать повсеместно концерты и радовать мир премьерами от края до самого центра особенными примерами, вносить в постановки задачи. Публике нужно развитие, созидательные передачи важно транслировать зрителю. Забыл я о том, с чего начал, ведь основы безосновательны. Жизнь сплошная задача, объяснение не обязательно. Песок разжигает ступни прибоя плоской полоской под тучным подножьем мудрой горы. Расплавляет ненужную, недужную тревогу белым пламенем синим. Чайки кричат с нами небо. На гортанной горькой глубине чернильная черепаха стережет чужие страхи. Целую вечность подслушивая каждый всплеск чьей-то речи. Рваный ветер осядет жемчужной пылью в волосах и задорным смехом в почти что сбывшемся лете. Пропитается солью до костей, и пропахнет солнцем обветренная душа. Море смоет осатанение и подбросит еще на полгода терпения. Тогда снова можно дышать. Сейчас прозвучит стихотворение под названием «Рабица». Для тех, кто не в курсе, я хочу сказать, что рабица – это такая металлическая сетка, которая огораживает обычно дачные участки. В ячейках рабицы алмазные сплетения, переливаясь в капельках росы, сияли солнце ярким отражением от огненных до нежной бирюзы. И прямо на глазах цвета менялись. Вот появился плавильный рубин, и тут же водной гладью наполняясь, блистал среди ветвей аквамарин. Весь спектр, искрами играя, купался в зелени тоскующих берез, в озерной глубине, где нет конца и края, в осенней желтизне, волнующей до слез. А солнце восходило выше, выше, накрыв сиянием утреннюю сень. И в этом нескончаемом затишье навстречу утру приближался день. Ой, извините, ребятки. Угасли рабицы алмазные узоры, и испарились капельки росы. А я смотрела напряженным взором на затухавший отблеск бирюзы. Уже нет сил смотреть на снег, про лето вспоминая. Лучи на льдинках целый век. Зима уже не злая, я забываю про тепло. Все так светло и чисто. Меня почти на нет свело в сиянии аметиста. Все дополняет нежный свет, мороз вокруг белесый. Меня щемит, меня уж нет, сосульки словно косы. Укрыта тайна тишиной и россыпью льдинок
Но солнце светится весной сквозь блеск немых картинок. Ранняя весна в Петербурге. Легкий заморозок весенний. Прошлогодней травы седина. И природа стоит без движений, словно в воду погружена. Я люблю этот утренний морок, гарь осенних пожарищ весной. За багетом оконных шторок вся окраина передо мной. И тому еще нет названия, чтобы без фамильярности. Но сколько трогательного внимания в этой местности заключено. Вот встающее, будто с просонок, солнце рыжее невдалеке, на макушке чахлый сосенок забралось по наклонной дуге. Оживает все без проволочек. Если не обделить теплом даль полей заболоченных, просек лессированную дымком. И случается часто, поверьте, лишь подчеркивая покой, электричка сквозь голые вербы проскользнет вдруг бегущей строкой. Край мой северный, неприхотливый, знаю, как бедолага продрог, но предвижу судьбу счастливой по руке протаренных дорог. Поворота зари, танго ночей с утром в обнимку, света и тьмы черно-белые снимки делает тайный небесный фотограф, ставя на вечной дилемме автограф. На виражах, загуляв с облаками, он компромат собирает веками. Что же нашло это утро в ночи, думает тот попараться заре. Ракурс поймает воздушным покровом мгновение, щелчок, день возник новый. Контраст, объектив, луна поднялась, ночь замерла и утра дождалась. Танго обнявшись, в едином порыве она до конца истощила все силы, чтоб на 12 часов умереть, искре той жаркой позволив сгореть. Когда карнавал приближался к концу, я понял, что маска прилипла к лицу, кусочки картона смыкали края, кровавое кружево кожу края, проклятую с криком содрал я с лица. Слуга не признал и прогнал от крыльца, а сын мне монетку с коня подает, и спутницы шепчет: прелестный урод. Толпа накатила, скрутила кольцо, звериная сила, повадки с копцов, их щеки в кармине, их зубы в крови. О Боже, помилуй мне, маску верни! Я знаю, что маска мне очень к лицу. Прости непомерную гордость глупцу. Молил я того, кто мне душу давал. Вдали постепенно стихал карнавал. Среди стволов тела бродили, касаясь языком коры. Траву вминали в почвы силы, потея среди листвы. Дыхали небо сухим горлом, высасывая ночь, и ноги в море погружали, зачав лесную дочь. Плескались нимфы в белой пене, ложился свет на грудь, и в тонкой нежной вене просачивалась ртуть. Ожидаемых желаний и формы налились, без сладостных скитаний не ценят они жизнь. Лицо смеялось в мокрых травах, детское лицо, и плечи узкие в туманах, табачное кольцо. Несформированные кости, но хитрые глаза скатались на скамейке ости. Я хочу дитя.
Росло ехидство, сморщив щеку, и проливался чай. Порезан пальчик об осоку, хлещет через край. Но кровь зализана и смыта, глотком уже пьяна. Но не судьба остаться суки, я хочу дитя. Хочешь Русь повидать ты, если ширь полей и озерную гладь, услыхать и раздольные песни, выйди в поле, на холмике сядь. Ветерок тебе уши овеет, и макушку подставь небесам. Солнце нежно тебя обогреет, и кузнечик прискачет сам. Нету орков, и хоббитов нету на пространствах моей я Руси, а кузнечики есть. И об этом хоть березу, что в поле спроси, и она тебе сразу расскажет, что когда-то кузнец проходил, и своей умелой рукою он тогда же ее посадил. Что-что-что вам кузнечик нужен? То, что прыгает и стрекотит, да, случается. Надо отметить, у него неплохой аппетит. Травку трескает, словно корова. Молока же не даст испить. И чего это Ваня придумал про такого стишок сочинить? Не, береза, своим шустрым мозгом не к кузнечику нынче стремлюсь. Почитаю стихов немного, выпью пиво и угомонюсь. Как хорошо без Антипина. Я не выхожу туда, не солирую, все идет. Прекрасно, прекрасно. Прекрасно. Я права. И ты прав. Безусловно. Везде и вокруг все так пестро, условно. Не думай о том, чего нет в самом деле. Это будто загадывать дождь на неделе. Не думай о том, что и как, почему и зачем. А впрочем, что лес, что асфальт, все одна оболочка. Для каждого что-то, и все они правы. Это как у реки 101 переправа. Приправа с горчинкой для нас все вопросы, как косы, что не желают расти. Живи и дыши, как треплются волосы, на ветру так свободно, как дебри души. Замечательная ночь, замечательная. Снегом с неба мысли дикие кружатся. Если верить всем прогнозам, то я тебя, как и ты, мы никогда не подружимся. Замечательные мы, замечательные, молодые, улыбаемся холоду. Я ему сегодня крайне признательна за возможность обниматься без повода. Замечательная ночь, нереальная. Я в глаза твои, в них небо приветствие. Стало близким все нам, недосягаемо. Замечательная ночь, сумасшествие. Вы в белом пергаменте, в тонком конверте, на полочке возле журнального столика, письма заветные, самое верхнее серым крестом сургуча запечатано, с почерком нервным, руками дрожащими, быстрым, кривым, неразборчивым адресом. Карта трефенная, карта крапленая, слева направо крестом перечеркнута. Знаковым действием братья по крови отныне врагами заклятыми названы. Отсечена будет сабельным выстрелом, с плеч голова под лица в наказание. Быть правосудию, кто из них только подлец, ну а кто свою честь защищает? Дело простое, и правым останется только один по случайному принципу. В миг роковой гром ударит два раза. Первый в песок, а второй будет в тело погибшее, в тело убитое, в тело упавшее, проигравшее.
Назови мне Джойсом, нечаянной радостью назови, от того, что все радость и в творчестве, и в любви, от того, что единых двойной исток, как латинского имени вальс поток, Пенелопа сознания, монолог, красная девица, синий чулок и свитер лилок, и юбка до края ног. Назови меня Джойсом, читай меня между строк, витиеватых волос, ловким зрением рук, назови меня Джойсом, Гомером меня назови, от того, что все вечность и в творчестве, и в любви. Нежность. Случайной нежностью окутала, как дым, и греет душу ласковое слово. Так хочется любить и быть любимой. Все остальное в мире так условно, как раньше растворяться в пустяках, в потешных радостях обычного безумия, витать вдвоем в ванильных облаках и чувством извергаться, как везунь. В твои глаза смотреть и видеть в них, что мы едины в этом состоянии, писать в порыве страсти новый стих, рыдать при виде фильма на экране и ждать тебя, мечтать и воскрешать в себе тебя и в горечи рутины смотреть, как мечется влюбленная душа, рисуя в мыслях яркие картины про все, что будет или может и нет, про них, про нас, про все и ни о чем. Ведь главное, теперь я вижу свет, и пусть порой мне слишком горячо, я чувствую, как будто мне в ответ твоя рука ложится. Выключи телефон. Небо мое фиолетовой галькой множит моменты и дымные кольца. Радуй меня свежестиранной майкой и называй необдуманно солнцем на простыне белоснежной разлуки. Делай попытки втянуть меня в секту мыслей твоих, но я чувствую звуки неразрешенного доминансепта. Таю, вздыхаю, о чем-то болтаю, выдумку в случае резво вплетаю, музыкой птиц сполошенную стаю. Видишь? Смотри, я в тебя прорастаю, пальцами в пальцы, взглядами в тело. Как не успела ты это заметить? Кажется, или стекло запотело? Мы потихоньку пытаемся бредить, верить в конец, что под грифом счастливый, верить в отсутствие плотного дыма. Может, чайку и варенье из сливы? Пахнет обманкой, обманка вестима. Небо мое фиолетовой калькой ляжет на листик в косую линейку челки твоей. Угостись уплетайкой и сбегай в кладовку за лентой клейкой. Звон рассыпав, словно морось по гранитной мостовой, мой трамвай сливался в пропасть над чернеющей Невой. Дули суетные и быстрые беспокойные ветра. Мой трамвай летел, как искра в ярком пламени костра. И отстукивали вечные стрелки всех часов земли. В пустоте дороги млечной таял мой трамвай вдали. Он летел, не уставая, метко пущенной стрелой, гулким звоном нарушая тишины покров ночной. Из холодных подворотен, переулков, птичьих стай невесом, почти бесплотен, мой выскальзывал трамвай. Он взлетал на крыши зданий, обрывая провода, и задетая трамваем с неба падала звезда. Я люблю тишину и ее голову. Я люблю сладких яблок оттенок неброский. Я люблю пение птиц, их беспечность и вольность, безупречность цветов люблю, их осторожность. С неба солнцем лучей люблю радость и счастье, единение момент. Но не мой, не Настя. Я люблю не погода, а погода не важна. Я люблю, а с любовью мне все так отважно. Девочка в шарфике белом, в чайнике,
дело то, что о прошлом свистит. Девочка в шарфике белом. Грустно и скорбно стоит. Мягко страницы тетради шелест идей создают. Множество строчек и стадий строят душевный уют. Странно и великолепно пела когда-то свирель. Множество. Эхом сибирские степи звали в единую постель. Прошлое будущим станет, если свеча не сгорит. Девочка в шарфике слезами плачет, умильно стоит. Одуванчик, солнце вышло из-за горизонта, над домами ярко заблистало, осветило сонный город, из пригорка побежали звонкие ручьи, все сосульки словно сговорились, песенку играют на кларнете. Еще снег лежит пока за город, ветер северный вдруг налетает, а они вовсю желтеют у заборов, выставляя острые листы. Обнажила ствола. Ёлка, как прежде, зеленой осталась. Березе обидным все это казалось. Капельки слез с голых веток стекали. С елки иголки ее утешали. Спи же, подруга моя, не грусти. Разные в жизни деревья в пути. Набросит зима на тебя одеяло, чтоб ты не мерзла, под снегом стояла. Быстро наступит весна, подожди лишь немножко, станешь кудрявой, как прежде, вновь оденешь сережки, листья зелеными станут опять. Ну а теперь стряхни слезы и спать. Я буду рядом твой сон охранять. К сожалению, не хватит слов, чтобы в точности передать то, чем горесть, тем всем назло. Для меня ты сумеешь стать то, что хрупкую душу поэтому окутает в теплый саван. Обещаю тебе поэтому титановым стать сплавом, стихами, как землетрясением, содрогать человечьи души. Ты для меня весенний солнышко. Очень нужен мне глаз твоих звонкий смех, без него постоянный спазм клеток во мне абсолютно всех. Чувство смерти или оргазм, когда вижу тебя, я вновь наполняют собой тело. Не берусь говорить про любовь, про влюбленность смело. Без нее я давно внизу, изнутри изучаю грех. Вон, через Стикс везут чьи-то души. Пора наверх, я твой образ
на сердце выжгу, как другие не выжигал, на башню, на шпиль, на вышку, на девятый мы встанем в вал, наслаждаясь восходом только, воспеваем ночной покров, когда месяц в небе долька покачнется, не хватит слов. Сейчас, вы сейчас слышите? Сейчас. Ничего страшного. Вы сейчас будете, сейчас вы выступать, все хорошо. Дорогие друзья, уважаемые поэты, кто к нам пришел, имейте в виду в первый раз. Поймите одну вещь. Просто сейчас идет стихи, то, что было заранее согласовано с режиссером. Потом у нас будет второе отделение. Когда оно закончится, мы послушаем вас. Мы выслушаем ваши стихи, хорошо? Вот я... Ладно? Ну, вы же к нам в гости пришли, правильно? Ну, зачем ломиться, вот, как говорится? Все, спасибо. Слушаем дальше. Красивые стихи. Запах абрикоса. Отличительный. И рифмуется у меня слово «осень» запахом абрикоса. Горечи недозрелой косточки с недозрелости, недовпитанностью, шероховатостью, недосказанностью, задержавшейся невозвратностью. Невозвратностью слово «осень» нежнейшее, пряно, с переполненными стаканами вод небесных, дождями, дождиками впитывается по особенному, заколдованной осознанностью лабиринтов, топтанных закатной листвы, купается. А закат ее отличительный. В одном гроте хранится истина, а напротив окно мое, в стекле скважина. От замочной она отличается выходом в грот единственный, что напротив, где встречает меня солнце. Свекольными красками мы-то знаем цену тому оттенку, отличительного от рассветного. Что-то снова сказать я пытаюсь, и слова на выдохе затаили дыхание в тембре голоса моего вчерашнего, нынешнего содержания. А ведь все уже сказано, но встречается музыка и рифмуется слово «осень», и хотелось бы мне написать свою музыку, как икону творил масло. Спасибо. Не знаю, кто она такая, зачем она стоит, сверкая, Давид Самойлов. Количество переходишь, со временем мощь и вес, хоть правило это в моде, одно исключение есть, не служит мирским законам. Стотысячная звезда, открытая мной, бессонным в галактике у Христа. Не смейтесь, но бросив список, нарушив земной стандарт, я новое имя высек, ее за пределом карт. Дороги к моим секретам другим астрономам нет. Я обмер, налился светом мой сумрачный кабинет. Вдруг дрожь разожглась по нервам. Упал карандаш, она явилась и стала первой. Без алгебры и без сна. Все же, как может логик поверить в такую чушь? Мне космоса свод пологий, туловище врачу знаком, но впервые. Боже! Я вскрикнул. Уже ли ты ли с яростью уничтожил все виды своей труды? А вместо с блаженным рвеньем наполнил себя тобой. Так стало одно мгновение и совесть. И судьбой.
Как рассветом пеленали даль курлычную стреножить, как закаты разливали в косогорах лунный свет, обернулись пылью дали, видно, где-то не додали, и сожжение свежей кожи тащит немощью скелет. Как пленяли, зазывали подземелья древних башен, как сверкали зазеркалья по аккордам и холстам, обернулись ржой медали, не по тем дворам плясали, сбежался хрустом каши по зашторенным глазам. Слепые скалы рождены, чтобы не сметь. У ноября есть две луны, луна и смерть. Гнедых ветров издалека тревожит путь. Твоя ладонь влажна, мягка, и я утес, и волны бьют мне в грудь. Громятся в луны с обрывистых ресниц. У музыканта две луны, луна и скрипка, боль и сны. Молю тебя, приснись, не выдаст ночь, буран схитрит, и я не досказал, что на щеке твоей горит моя слеза. Пускай же злобой брызжет страх, несчастье вестник. У вьюги, в пламени костра, луна и песня. Беги, полночная волна, пиши, продрогшая струна, надломленные скерца. В моей груди слились до дна два сердца. Сердце и луна, твоя луна, ты сердце. Моя рука. Как сказка, радость, вдохновение. Твоя рука, твоя рука изящна, так же, как мягка, тревожна, как волны волненья, трепещет зеленью виска. Твоя рука, твоя рука, твои вопросы без ответа я оставляю на бока. Твоя рука, твоя рука, как лебедь, ищущий рассвета, как дуновенье ветерка, легка, нежна и глубока. Я утонул глубоко руком, забыв, что разделяло нас. Слегка безумен я сейчас, чуть-чуть, совсем немного, тронут всего на миг. Всего на час, всего на вечность, лишь на раз. В твоих руках я словно птица, лечу в бездумной синеве, блуждаю в утренней траве, и мне простор высокий снится, теснится в глупой голове, как лед в разбуженной неве. Твоя рука гармонично в ней слилось, как в тонких пальцах все сплелось. Все, что любимо, все, что свято, весь мир в руке, хоть пальцы врозь, в твоей руке все-все. Я летаю на облаке, задыхаюсь озоном, звонкий утренний смех сладким полнится стоном. Твой неистовый свет туманы разгонит, меня нет, небо в море утонет. Улетая за звуком в этом мареве гулком, потеряюсь навеки, унесут меня в небо волшебные реки. В тамбуре курят четверо. Первому 25 на вид. Он выпускает струйку дыма, кашляет и говорит: убили меня в 41-м, в битве под Киевом у Днепра. Видишь, в моей гимнастерке осталась на память о том дыра. Я похоронен в руинах дома, где мы засели тогда втроем. Немец для верности кинул гранату в дверной район.
Второй говорит: мне все скучно, я утонул в 66-м. Были в деревне, купались в речке на тихой заводе под мостом, и я неудачно нырнул с ограды. Мне было 23, господи, посмотри меня, господи, посмотри. А третий смеется: прекрасно помню, мне было 60. Я, как нормальный покойник, умер в постели 5 лет назад. В тот день на работе мне стало плохо, я еле дошел домой. Четвертый молчит и думает: я живой. Месяца дорогами крутится, мается околицей, мается. Все бы хорошо, да водой колодезной на реке, как лед, обломается. А в резных наличниках сумерки звезды смотрят пустыми глазницами. Мы бы пили, да все уже выпили, да глаза залеют зорницами. По лесам продирались до радуги, до дороги манили нас в горнице, где тепло, но оттуда не выбраться. Правят верой не нашей поборницы, во кресте, колесе или месяце, все равно суть едина и правильна, так и бесятся наши души грешные по дорогам, усыпанным гравием. Я не знаю, кто я, горящая спичка, церковная свечка или вулкан, короткая фраза, стихов страничка. Аэроплан, чертящий белоснежной кистью, короткие признания, если не можем быть, давай играть, но не дари мне горечь расставания, ведь без тебя я не смогу летать. А я ведь в воздухе, я просто разобьюсь, если прольется капля равнодушия. Я так силен и слаб благодаря тебе, что я боюсь, добравшись кислорода, сдохнуть от удушья. Дорогие поэты, я просил садиться в кресло сюда, кто следующий? Да? Давай, не перегрузись. Чего у меня? Они сзади так. Я говорю, иди в кресло садись. Давай, иди. Я нравится, садись. Вот кресло. Море даль, и море все в тумане, незримо грань между водой и меж песков, то море волк трубит в незримой дали, печаль средь сотен волн, тоски живой. Темнеет небо грозное раздором, в разводах желтых, розовых, седых, и горы призраки прозрачной пеленою встают вдали массивные и легкие. И стерлось все в холодных брызгах моря, в холодном шторме мощного дождя, прибой стеной, прибой живой стихии, прибой морской, прибой как никогда. Все тонет в неразборчивом тумане, и стерлись горы, стерлись берега, и лишь огни вдали зовут мерцая, как маяки домашнего тепла. Просто радость неизбывная по его приезде, будто не было до этого жизни других. Мне вдруг кажется, что городу, как любой невесте, все к лицу, все светится, даже в облаках тугих, то проявится, то спрячется белое предвестие, шелком платье расстилается, ветром чуть дыша. Этот месяц на руках держу, он мне словно крестник, радостью весеннюю укрываю малыша. Мне вдруг кажется, что вывешен на груди нарочно, для него же выверен, скроен белотканный день. Я и сотни не почувствую под собой горошин, во внебрачную, что в брачную, будет сон кремень. Для него и крестника, сына, дочь, кольцо невестия донесу в подоле платья я, возмещу сполна. Только б нужно быть ему, радость по его приезде, по его присутствии станет ярче, чем весна. Богема, забери меня, ангел, отсюда. Я из жизни людской украду нас. Прости мой порог, мою юность, что впервые борюсь с судьбой. Так пускай же никто не осудит. Все смешалось, ада да рая, сгоряча, и страх отдала я, чтоб родить пару новых судеб. Для меня и тебя я готова улететь, бежать без оглядки. Что ж ты медлишь? Ты хочешь иного? Так к чему эти глупые прятки? Пролетают мгновенья снова, и не чувствую трепета теперь я. Стыд и страх возвратились обузой, укатил ангел с ног в музы, на подушке оставил перья. Игорь, давай быстрее, смотрим на тебя, в кресло надо садиться.
Держат липы звезды в тонких пальцах ночи. Лунный луч от осени продрогал. Есть во мне от странного скитальца то ли песня, то ли шум дорог. Шелест листьев, тихая прохлада, на ольхе зеленая вода. Друг ты мой, да много ли мне надо лишь идти неведомо куда? Даль залеет звездно-желтым дымом и закутать в облачный лоскут, и сказать о чем-нибудь незримом пару строк под лунную тоску. Ветер конь резные листья гложет, ввысь идет хрустальный караван. Но я знаю, ты ведь любишь тоже звон дорог и песни синих стран. Отчего же ты ко мне не выйдешь? Говоришь, что слово переведи. И смотрю я в ласковой обиде на твою серебряную тень. Я гляжу своей душевой сыны. Где мой дом? Какой найду причал? Мы с тобой похожи очень сильно. Словно в нас одна горит свеча. Хочешь, стих за волосы потрогай. Он кудрявый, как и мы с тобой. Манит нас извечная дорога. Звездный путь хрустальный другой. Шелест листьев, тихая прохлада, шум дождя, печальный залей. Вдруг ты мой, да много ли не знаю, только жить с тобой на земле. Заходило солнце красное, да за горы за высокие, за леса, да за дремучие, замирало мышление. Выходили добрые молодцы, а за ними красный девиц. Было это все по осени, ну а может, по весне. Выходили, выходили, хороводы заводили, танцевали до утра у священного костра. Ой, вы ночи окаянные, не смыкались наши глазоньки, не могли рожать объятия, околдованные весной. И любовь горела пламенем, ничего нам жалко не было, было это с кем, не ведаю, ну, а может, и со мной. Выходили, выходили, милых под руки водили, просыпались по стогу на заснеженном лугу. Было летом, было осенью, а зимой будто замерло. Не хватает сердцу силушки, испарилось колдовство. Только знаю я тепереча, что любовь моя бедовая — это все, что в жизни дадено, ну а больше ничего. Выходили, выходили, хороводы заводили, отгорели пламенем, обернулись каменем. Выходили, выходили, милых под руки водили, просыпались во стогу на заснеженном лугу. Выходили, выходили, хороводы заводили, танцевали до утра у священного костра. На рассвете, как искали ясного солнца, закрыв глаза, как просил отпустить, не жалея, но благодаря, как рвалось из груди все, что не успел сказать. На рассвете, тысячи лет подряд, по половицам скрипучим, да прямо в дождь, по звенящим звездам, да прямо в рай, я упал и слился с землей. Ну ты дойдешь, я сгорел, но ты, пожалуйста, не догорай. Так рождалось слово, лишь бы волне уколоть. Так был любым тем, и зато ненавистен этим. Так холодная пуля стаи вонзалась в плоть на рассвете. У нас все в порядке, тот и праведен, кто лжец. Стоят на коленях, но чувствуется, бунтуют. Белую чашу жизни вручил отец. А возвращаем черную и пустую. Твое имя у
услышит ветер в последний раз, принесет ребенку, спящему в колыбели, ты станешь счастливым, ты успеешь за нас. Все, что мы не успели, все пройдет путь. Кошмар обернется сном, возвратится любая боль за изгибы берега, минус один, минус сто. И уже все равно. Очередной Свидригайлов летит в Америку! А сколько еще ночей предстоит не спать, а потом ползти наугад, наглотавшись дыма? Все главное, скажем молча, лишь сесть, обнять. Так легко умирать молодым. Кстати, кто тебе помогал? Мне помогала моя подруга Алена Фадеева. Я уже начинаю представлять. Это была Юлия Сичкарюк. Сичкарюк. Сейчас. Все поэты отстрелялись. Поэтому я вызываю Сережу Шипатько сюда. Приходи. Сережа завершает первое отделение песни. И пока Сережа Шипатько «Паровоз до Кубы» исполняет нам красивую песню, я прошу всех поэтов потихонечку выходите сюда. Когда он завершит, я вас так быстро всех представлю на камеру. Хорошо? Спасибо. Поехали. Можно танцевать. Конечно. Питере дождь, капли по стеклу стекают непрерывно. Небо все в тучах, тучах грозовых. Неужели ты в такую мрачную погоду не придешь и не согреешь рук моих? Неужели ты в такую мрачную погоду не придешь и не согреешь рук моих? За окном метель, все заметает песни, напевая, и мороз стекло разрисовал в моем окне. Неужели ты жил в такую мрачную погоду не придешь и не согреешь руки мне? Неужели ты в такую мрачную погоду не придешь и не согреешь руки мне? Наконец весна пришла, природу взяв в свои ладони, и сердца вокруг вдруг распахнулись невзначай. Надоело ждать тебя по трассе, повредуя. Ты меня, пожалуйста, встречай. Надоело ждать тебя по трассе, повреду я. Ты меня, пожалуйста, встречай. Со зрителем потанцуем. Спасибо! Серега! Значит, выходите. Значит, дорогие друзья, сейчас я еще прокричу Сережу Шипатько и всех. Сейчас мы сделаем перерыв после того, как я представлю всех поэтов. И во втором отделении уже не все авторы, но те, кто успел, скажем так, вовремя заявиться, вот так вот скажем, потому что время-то не резиновое, уже больше собственные, каждый свои блоки будут делать некие перформансы на 4-3 минуты, вот такие.
Вот. И у каждого будет уже своя позиция, композиция. Но там тоже стихи согласовывались. Вот. А теперь сейчас, значит, я кричу всех, после этого перерыв минут 15. Итак, Сережа Щепатько! Сережа, здесь важно, чтобы на видео было слышно. Дмитрий Панов! Сергей Медведев! Мария Олейник, Аркадий Рафия, Елена Французова, Ольга Адитулина. А вот, Ольга, вот так все, да? Ну как, в принципе, уже в театре, понятно. Ольга Адитулина. Хоть как-то поклонись как-то, я не знаю. Вот, а зрители слушают, что, поклониться не хочешь? Вот, молодец. Ольга Дитулина! Ирина Ковшенова! Елизавета Кобец! Александр Вишневский! Александр Прилевин, Святослав Коровин, Дмитрий Адемин, Ася Пушкарева, Евгений Дьяконов, Яна Авдеева, Игорь Борисевич! Иван Калинин! Елизавета Вавильна! Галечка Титова! Катерина Лазовская! Александр Ириарте. Светлана Брючева! Светлана Брючева! Александр Ран! Геша Горбовский! Геша Горбовский! Ну выходите, что вы там мнете. Виктор Корщиков! Игорь Кабанов! Наконец-то Игорь выучил стих. Я его заставил все-таки выучить. И наизусть он прочитался. Ты понял, какая разница, когда наизусть? Тебя зал слушает. Имеется в виду, что эффект такой хороший. Кто еще? Кого я не представил? Егор Жвалеев, Сергей Удальцов, Дмитрий Бациев. Ну идите, выходите, пожалуйста. Нина Реутова, правильно? Да. Запомнил. Нина Реутова. Иван Гречин. Выходите, выходите, не надо стесняться. Так, если пришел в театр поэтов выступать, будешь стесняться, будешь выступать, не будешь. Я не тебя вообще. Всегда будешь оставаться на заднем плане. Здесь надо брать инициативу в свои руки. Светлана Попова! Василий Ванченко! Елена Галлок. Елена Галлок! Елена Гелиос! Юля Сичкарук! Алёна Погелева! Так, Аль Ру, иди сюда! Ты почему вообще не выступил? Иди сюда! Сумасшедший ты, Паша! Аль Ру! Сейчас прочитает стих, это Аль Ру! И перерыв! Вот, блин!
Вот я говорю, не надо сидеть на заднем сиденье. Ты же сказал, что во втором отделении фирм. Маленькая преамбула. Значит, в 2005 году я вернулся в Питер и случайно узнал, что здесь проводятся иногда конкурсы песочных скульптур. И случайно попав уже на развалины этого мероприятия, я походил, и вот в результате этого родился этот стих. Сюда, тишина, пожалуйста, кому классно выступает, дайте послушать. Песочный сфинкс. Петро Примо смотрит на заячьи и улыбается ему. Очень нравится сфинкс песочный юного зодчего Андрея, четырежды званного мамой. Среди песочного прочего, под андреевским флагом у крепостной стены Петра и Павла, сфинкс осыпается песками Сахары. Чайные невские воды лижут его и становятся слаще. Сфинкс становится проще, уже без лапы. Скоро он превратится в гробницу Аминхотепа или Тутанхамона. Амин. Потихо. Сладкие чайные невские воды солнцем блещут, золотом отражаясь в шпилях и куполах. На них смотреть невозможно. И я смотрю под ноги, промокшие на ступенях набережной Дворцовой. Сфинкс исчезает. Андрей рыдает. Мама его ругает. Лошадь ржет, змея шипит, Минхерц улыбается сквозь слезы. Не зря он приплыл на веслах на заячий остров рубить окно в Европу. Ангел Александрийской колонны дворцовой Минхерцу кивает. И легким перстом, и тяжелым крестом вместе со змеем Андрея маму благословляет. Античные боги на крыше зимнего рукоплещут по-римски и гречески, православные святоотечески, Петру и Павлу, Андрею и змею, маме и ангелу, и тысячи питерских херувимов, колокольчиков и колоколов славу бычьих поют ему, правда славному, Александрийскому ангелу. Спасибо.